Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог України і світу Влад Рос. Вітаю, Владе! А я вас всіх вітаю в якісному, прекрасному гаю з Тетяною Гай. Супер класний таролог. Благодарю. А, владе, ну що ж, почнемо з гарних новин. Внаслідок нічного удару по е, нафтовому терміналу у Феодосії знищено два резервуари з пальним та ще три пошкоджені і горять. Що ж це такі за е, удари були? Чи може це бути початком того, що ви прогнозували для Криму в наших попередніх програмах? Естественно, дорогие друзья, всех поздравили покойника с днем рождения. Да, уже, он лежит на том свете, 7, 7 октября еще день Владислава. Поэтому начинаются все пророчества сбываться с имени Владислава. Понимаете вот, А так как я Владислав, то, конечно же. Я это... вас витаю. Спасибо огромное. Да. Так вот, и начинаются всякие вот катавасии в Крыму. Ну, это, конечно, сейчас будем бомбить все, выносить все все их там и нефтебазы, все их складское оружие. Черноморского флота там уже нету, дорогие друзья, и готовьтесь к нашим десантникам, да, к нашим морским пехотинцам, к нашим катерам. Ну и сейчас очень классная будет продолжаться ситуация на Запорожском фронте. Подтягиваются наши войска именно туда, и бабах под вам в Тополь. Туда где-то примерно, да. Поэтому у меня очень много клиентов спрашивают, что будет с Никополем, Запорожьем, Кривым Рогом. Началась уже идти вот эта провокация из Рашки, что типа надо покидать города. Так, так. Нет, дорогие друзья, ничего не будет. Можете спокойно оставаться. Нормально переживете эту зиму. Ничего, ничего плохого, кроме ударов издали, да, не будет. Но Здачі городов точно не призиплю. Не Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гайк. Влада, я хотіла саме задати вам питання, тому що дуже багато наших підписників питають, чи покидати їм Слов'янськ, чи покидати інші міста на Донеччині, мовляв, дуже критична ситуація. Але я так підозрюю, що все-таки це можуть залякувати саме російські пропагандисти. Що скажете ви? Ну, звісно, главних ціль – це Славянськ і Краматорськ. Натом вони… готовы идти на заморозку конфликта, чтобы подготовиться где-то год-два и опять удариться всей мощи, но уже наконец-таки добраться до западной части Украины. Так они об этом мечтают. Верить КГБ вообще нельзя, дорогие друзья. ФСБ верить тем более нельзя. Там вранье на вранье. Например, день рождения Путина, который родился не в 52 году, а в 50-м, тоже соврал, понимаете? что впервые он появился в Санкт-Петербурге, в, в, в том Ленинграде, всего лишь в 9 лет, когда ему было. Вообще он родился в Сибири, понимаете? А всю жизнь провел детство на Кавказе, о чем и говорили значит, пророки, что, что будет, значит, после Ерсона, здесь был такой пророк Немчин, будет Карг с темным лицом и будет происходить он с Кавказа. Ну блин, ну все, и великая писательница, да... Вернее, польская, я бы так сказал, что она не совсем великая, она написала, где он родился и где он жил в предместье горе. Понимаете, Чем? Там, кстати, где родился Сталин. Не дивно, не дивно. Влади, але ж ворог все ж таки завдає удару. От навіть сьогодні окупанти завдали удару по морському порту Південний на Одещині та пошкодили цивільне судно з Кукурудзою. Ну, це звичайно, знаєте, звучить смішно, але чому вони почали бити от по маленьким містам, щоб залякати? Отой от ж Ізмаїл, ось по судну. Скобеева сказала, что они ударили по нашим <с nova> атакамсам. Атаканцы. Ну, понятно, что ФСБ верить нельзя, вернее, точно это был кукурузник. Ну, что делать? Ему остается только последнее шугать, вот бить по Одессе, вот по Киеву они там куда-то ударили, очередные кинжалы куда-то летели. По старому Константинову ударили, вот сейчас буквально охотятся за F-16 понимаете, они думают, что там где-то, значит, в Мирийской области наши вот эти неуломимые F-16, понимаете. Вот, конечно, они будут запугивать, будут пытаться бить кабами и дальше уничтожать Херсон, Харькова, уязвимые города, Запорожье наводить прям шорох очень большой на эти города миллионики, да, ну, почти миллионики, потому что Запорожье почти миллионник, ну, в любом случае, там больше, чем полмиллиона живет. Днепр, да, то есть они тоже собираются кабами бить, уничтожать, отключить нас полностью от электричества, то есть полностью как бы обесточить и отправить нас в каменный век. Но ничего у них не выйдет, потому что сейчас подлетает комета и как раз вот в тот момент, когда на самом близком расстоянии будет по земле, и так совпадает с 10 по 12 октября. Да, 10-го встречается Байден, значит премьер-министр Великобритании, Шольц германский, Макрон, да, вот, Стармер английский. Вот они между собой обсудили, что они предложат Зеленскому, и 12-го он как раз подлетает. Кстати, комету можно будет видеть на рассвете в созвездии знака Девы, прям смотрите перед Солнцем. А это самая яркая звезда на небе будет намного ярче Венеры. Поймайте, дорогие друзья. А комета резко меняет планы, в том числе и войны, и резко ее разворачивает в ту сторону аннигиляции. Я уверен, что комета принесет либо уничтожение, значит, и применение тактического ядерного оружия, или уничтожение, например, Ирана. Я абсолютно уверен, что 7 числа будет возмездие для всех ядерных значит, позиций Ирана, и туда полетят израильские бомбы, уничтожат полностью ядерную программу, тем более сейчас Плутон разворачивается в этом месяце, планета связана с, я, с ядерными всякими ситуациями. Либо война, вот действительно, из-за кометы может резко пойти на тормоз, да, дорогие друзья, и развернется совершенно в другую сторону. Мы возьмем Крым, нам дадут оружие, мы в конечном скажет, скажут, что убирайтесь, <сейчас> орки из территории нашей страны, вообще вы потеряли Крым, а смысл вашей СВО становится очень примарным, да, вы потеряли Курскую область. Все цели, наверное, СВО выполняются, потому что, наверное, перед нападением в 22 году на Украине в феврале месяце вы да, действительно решили потерять Крым и Курскую область. Супер классные цели. Да, супер суперкласне СВО. Владе, а от таке дуже болюче питання Вугледар, тому що до останнього різні практики, я в тому числі не бачили, що буде взято Вугледар, але ми його втратили. Хоча багато експертів кажуть, що це тимчасова втрата, ну і потрібно так було зробити. Які ваші прогнози з цього приводу? Но мы тактически отошли, вот, чтобы переместиться в сторону Запорожья и ударить уже туда, на, на Мелитополь, в конечном итоге, да. Потом наши десантники, скоро будут тормошить Крым. Сейчас это не важно. Вообще, Донецкая область, там могут и всякие роды эти тактические бои, но стратегически должен быть прорыв на Запорожском направлении. Нам ни в коем случае нельзя сдать город Запорожье. Именно все полная концентрация в этом запорожском направлении должна быть у нас в войске. Иначе понимаете, в чем дело? Все там, что производится, и военная помощь, и оно практически происходит в этой Днепровской агломерации Запорожской, да, Кривбасовской. Вот там, где Кривой Рог находится, там, где Павлоград, там, где Днепр, там Запорожье практически 50% того, что производится всей нашей экономикой, она сейчас в Украине находится там. Если мы вдруг каким-то образом провалим Запорожье, то мы проиграем войну. Поэтому э, нам сейчас не важны какие-то угледары, нам важны сейчас Запорожье и прорыв на Мелодито-Приферсонскую область. Понимаете, в чем дело? Ну, а наши десантники сделают свое дело в Крыму. И я абсолютно уверен, что после того, как Рашка потеряет Крым, война закончится. Единственный вариант скинуть эту тварь двойника Путина, который там все еще колыхается, находится, сегодня подарки будет принимать, делая вид, что он настоящий Путин. Понимаете, ФСБ, КГБ ни в чем нельзя верить, ни в дате рождения их ублюдка, ни в том, кого они это представляют нам. Да, мы же помним, двойники были у Сталина, там один Сталин вообще снимался, его сегодня показывали по телеку, и сейчас многие ассоциации происходят с двойником Сталина, а не с тем настоящим Сталином. То же самое там были и другие лидеры, Вот до того, что Ельцину, э, двойнику Ельцина отрезали большой палец, сделали все так, чтобы он был эксклюзивно похож на настоящего Ельцина. И пока Ельцин умирал, э, на, или делали ему операцию красную там столе э, на сердце шунтирования, он как бы везде как бы показывался и где бывал. И даже неизвестно, какой из настоящих Ельцинов там выступал там э, значит, там, на концертах в поддержку настоящего Ельцина, понимаете? Потому что двойники начались, начались появляться уже давным-давно, это еще и был и Сталин, и Ельцин, ну а Путин вообще уже просто отъявлено видно, что это не настоящий город. Влади, а от містам Західної України чого от очікувати зараз? Тому що ми з вами теж говорили, що дійсно буде загроза для західної України, що він туди буде бити, що по типу як залякати бандерівців, тому що в них переляк просто відбувається, як вони чують це слово. Я хотіла вас запитати, чи є зараз небезпека для західного регіону? Ну у нас у Ченшовське квадрат Марса, к солнцу, там и вообще э, ситуации очень могут быть э, довольно-таки плохие. Уже в конце этой недели, в субботу, в воскресенье будет жесткий квадрат Марса к солнцу. И там действительно они могут опять ударить где-нибудь по Львовской области, по Ровенской, по Хмельницкой, их любимая, по Хмельницкому где-то рядом с аэропортами, аэродромами. Вот. Но они у них все, все равно закрылась цель, если что, если вдруг они начнут проигрывать войну, ударить ядерный Боеголовкой по Львову. Вот, к сожалению, вот такая, как бы, мой прогноз остается. Наверное, Львов, наверное, самое уязвимое место, и особенно там, вблизи вокзала, да, вот, для применения этого ужасающего тактического ядерного. Влада, ну і як ви вже згадали, сьогодні день народження ублюдка. Нагадаю, що запис програми здійснюється сьогодні, і сьогодні вже передача буде в ефірі. Ви також говорили, що він не... в честь цього дня народження всі дуже боялися, що він зараз почне бити. Але так, він дійсно зранку трошки покіпішував і стих. Чи очікувати нам ще е, подарунків сьогодні в честь дня його народження, чи можливо вони будуть пізніше? Ну, може бути быть з кримським мостом, я вообще, дорогие друзья, делаю откровенно прогноз, что осталось существовать ровно до выборов президента Соединенных Штатов Америки. Как только в значит, Соединенных Штатах Америки будет объявлен новый президент, вопрос закончится выбор, там начнут, наверное. судебное разбирательство, кто как посчитает голоса, потому что понятно, что в судах решится э, выборная гонка в Соединенных Штатах. Они так и не примут консенсус, наверное, скорее всего, решение пока они не, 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 не будут судиться не осудят друг друга. Да, да. За Трампа вообще могут выйти там, э, с пулеметами, автоматами, винтовками, чем угодно. То есть, а потому что Илон Маск заявил, что это если Трамп не победит, это будут последние выборы в США. Видимо, они собираются захватить значит, власть в свои руки. Да. Поэтому вот сейчас наши Таусы, они же Тарасы, вот, собранные у нас в Украине, полетят по Крымскому мосту. И если, конечно, Зеленский, я знаю, что в последнее время Зеленский сильно хочет Дональда Трампа, потому что у них блестящая была беседа в Трамп-Тауре, они договорились обо всем, о полной поставке оружия в Украину, поэтому Зеленскому теперь наплевать, кто будет президентом. Главное, чтобы не был do... <laughs> нынешний Джо Байден, который абсолютно тот человек, который так и не смог завершить эту войну. Поэтому будет другой президент заканчивать войну, а Зеленский может на прощание устроить значит, Джо Байдену уничтожение Крымского моста. Я уверен, что в ближайший месяц, дорогие друзья, если не сразу до выборов, то после, Кримського моста не стане, а наші ракети тараси, як би їх там не називали, да, політять міста Тауруса по Кримському мосту. Але ви знаєте, влади, що я вам хочу поділитися? Що в мене дуже багато людей. Ну, ми знаємо, що у хорошого майстра завжди будуть люди зі всього світу. Я впевнена так само, як і в вас. Ось, тобто в нас немає з Штатів, з Австралії, з Германії. Дорогі друзі, а, кстати, ссылочка під описанием этого відео заказывайте на тайна картах до веселяри і делайте подарки своїм близьким. А також підписуйтесь на мой канал. Я до речі хотіла запитати. Ну це же потім запитаю уже в кінці програми. І е, всі ті люди, хто звертаються до мене саме Сполучених Штатів, кажуть, що Сполучені Штати Америки підтримують Трампа, що вони а, будуть русська, голосувати за нього, рускоязичне населення і українське. язычная почти все за трампа абсолютно а вот у меня буквально друг э, недавно вернулся даже из вотчины демократа там где все за демократа, за камалу харрис это нью-йорк дорогие друзья но на брайтон бич все за трампа так, так. то бачте вы подтверждаете эту информацию ну не был на брайтон бич дорогие друзья не заказывайте в их ресторанах ничего третя, третє, аборші, салатик і то ще і компот ну, на або швидко Брайтон доларів. Перше, вторє, третє 150 доларів. Ну, будь ласка. Влада, я от хотіла, знаєте, ми з вами спілкуємося часто і про натальні карти, і про соляри річні. Поясніть, будь ласка, нашим підписникам, для чого от потрібен щорічний соляр. Ну, чтобы корректировать свою судьбу, закладывать самые хорошие ситуации. И бывает так, что вы встречаете день рождения, а именно головой салят включается в день вашего рождения, и получается, что, например, если вы киевлянин или одессит, например, не очень благоприятно в этом городе вам встречают. А, например, благоприятно встретить где-нибудь в Париже, там. или, я не знаю, в Унессайросе. Или бывает так, что вот я вот недавно делал клиенту отправил его вообще в Мачу-Пикчу, дорогие друзья, там у него самое лучшее расположение звезд. То есть всегда можно найти, да. Бывает спонтанно там у человека королевский градус на какой-то город, например, как у Камолы Харис, у него годовой соляр получается 20 октября, и у нее падает королевский градус именно на Вашингтон. Поэтому я, у меня очень такая большая дилемма. Либо Трампу, у которого э, прекрасная комбинация Юпитера в «Доме власти» выиграет выборы, либо посчитают в пользу Камалы Харриса, потому что выигрыш у нее меньше возможности. Ну а в натальной карте, дорогие друзья, вы можете у меня узнать профессиональное предназначение, в какой стране вам лучше жить, когда встретите свою любовь, брак, отношения, сколько вообще детей может быть, сколько может быть браков, счастливые они, нет, кармический срез, предыдущая инкарнация, где в какой стране вы жили, где вам лучше в этой жизни чем заниматься, делать вам карьеру или быть домохозяйкой, тоже в этом плане. Ну, чего опасаться в жизни, от чего вы можете умереть, сколько лет жизни можете прожить. да. Ну, например, прекрасные показатели у президента Америки, вот, которому совершенно недавно, по-моему, Никсону да, исполнилось 100 лет. Ну, по его карте, короче, там он должен прожить около 105 лет, 103-104-105 где-то. Ничего себе! На лице может показать зерки, как вы являетесь. Абсолютно. Бывает, да, наоборот, что все звезды показывают, что человек должен рано уйти. Например, Виктор Цой там или Игорь Тальков, у него просто преждевременная смерть была четко запечатлена в его гороскопе, в его натальной карте. Да. Ну, а бывает так, что человек точно нужно бояться, чтобы он от сердечного приступа не умер. Но, к сожалению, прекрасный поэт и песенник, несмотря на то, что он россиянин, да, вернее, он армянин, дорогие друзья, Вячеслав Добынин именно из-за сердца недавно ушел из жизни, а был прекрасно поэт-песенник, да, даже был не поэтом, а композитором. Владе, дуже дякую вам за прогноз, за інформацію. Я впевнена, що підписники скористаються моментом для замовлення натальної карти або ж того самого Соляру на цілий рік. Це можна зробити саме у Влада Роса. Всі контакти та посилання будуть, як завжди, в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай.